Я стоял на одном оздравоохранении с действующим кандидатом в медитационной власти. В оздравоохранении и активно ему помогал. Это и есть административный ресурс. Это есть господина в нарушение действующего закона. Дальше. Мы часто говорим о соблюдении закона. Мы знаем, что местный совет принял решение о том, чтобы алкоголь после 10 часов вечера не продавать. Я готов пойти с любым депутатом городского совета, действующим мэром, и показать, где продается алкоголь. Вечернее время. Дальше. истории, подписали э, активисты, подписали архитекторы. почему власти не реагируют, почему мы ничего не делаем. Вы знаете, сейчас приехало много народных депутатов, кандидатов выступать перед трибуной, поднимать вопросы людей, привели сюда людей. Но показательным будет тот факт, кто будет работать после 17 лет.

Yeah.